Ваша, скажи, будь ласка, от, свята закінчились зараз, такий період, коли наближається весняно-літня пора, і багатьом людям хочеться до літа підготуватися, бути в гарній спортивній формі. Такі люди приходять до спортзалів, зокрема до вашого. От, що ти можеш порадити людям, які хочуть почати, але щоб привести себе в форму до літа? З чого їм починати? Клієнти приходять в абсолютно різні підготовки: хтось більш підготовлений, хтось хто менше підготовлений, Але всім Я рекомендую начинать свою тренировку. Это три составляющие. Это разогрев. подготовить свои мышцы к упражнениям. Потом силовая тренировка. И третий этап это уже заключенный период тренировки. То есть поначалу по, э, за весами гнаться не советую абсолютно. Если вы новичок, только начинаете ходить в зал посещать, то желательно, конечно, наращивать потихоньку веса, немножко с антелями небольшие. Можна проработати основні мушечної групи. Бросатися на проработку комплексів <кій> сверхмощних – це не собі. Постійно наращувати робочі веса, робити кардіо, прогресувати. Скільки разів на тиждень потрібно займатися людям, які починають, які хочуть підготуватися до літа і е, за умови, що тренування не пропускаються, що виконуються правильно комплекси, Сколько минимально часу может ты на то, чтобы человек ну, схуднула хотя бы на несколько килограмм? Ну, опять-таки, тут все зависит от целей, поставленных человеком. если это набор мышечной массы, скажем так, может быть даже доходить до 5 тренировок, 4 тренировок в неделю. И то при условии, это, если вы уже опытный атлет, уже имеете какой-то опыт с железом в тренировках, Якщо це походу збросить весу, то також желательно я рекомендую мінімум 3-4 тренування, щоб стабільно було 3, 3 тренування в неділю, і желательно делать кардіо тренування в одній день. Чи можна прийти в хорошу форму за допомогою домашніх тренувань, або просто за допомогою, там, наприклад, вуличних турніків, брусів, чи все-таки тут треба підключати тренажерний зал з професійними тренажерами? Ну, Я только что сказал, все зависит от э, целей человека самого. Конечно можно. Если просто цель поддержания себя в форме, <coughs> можно дома выполнять различные отжимания, подтягивания на турнику, э, бегать на улице, на стадионе, выполнять различные прыжки. Но если уже такая конкретная цель набор мышечной массы или... Похудання, збрось, э, лишнього веса, э, если у вас не получается в умовах к видиf прийти, то тренажерний зал. А, щоб схуднути, э, наскільки я розумію, просто залізом, гантелями, штангами обійтися важко. Потрібно якесь кардіо підключати. Якщо так, то які види кардіо ти рекомендуєш і як часто проводити кардіотренування, крім силових. Кардіотренування це одна із. Главных составляющих. Потому что сердце это тоже наши мышца. Мы тоже должны тренировать. В начале тренировки вы пришли с улицы. Вот немножко сейчас на улице прохладно. Да? Вы пришли с улицы в зал. Размялись, стали на арбитрек. Это метация ходьбы на лыжах. Если у вас какие-то проблемы с суставами, с поясничным отделом. Немножко проблем, то орбитрек ідеально падійде, орбитрек ідеально велотренажер, ідеально падійде для <coughs> вот этой кардіонагрузки, потому как он снимает нагрузку с травмированных суставов. Чи можна одночасно так би мовити, і сушитися, і набирати м'язову масу. Чи це взагалі реально? Чи треба все ж таки обрати якийсь один напрямок і займатися? Сушиться, в ньому? Це набирати масу. Ну тобто, чи можна позбавлятися жиру і одночасно набирати чисту м'язову масу? Чи вот. це два різних напрямки? Якщо можна, то що для цього треба робити? Які види вправ, яким чином будувати тренування? Прежде всього, це дієта, це питання. Тобто в такому форматі поставлено питання. Питання тренування це головне. Яку дієту ти рекомендуєш тим, хто хоче схуднути, хто хоче стати струнким до літнього сезону, на які продукти треба налягати, які треба обмежувати? Білкова їда, однозначно. Животні білки, молочний білок, творог, істочний протеїна, яйця, риба. В общем, все те продукты, которые содержат белок, протеин, одним словом. По углеводам исключить булочки, конфет, вот это все, вот это вот не нужно. То есть, вот этого толку не будет никакого, это как источник быстрый, быстрого подкрепления, быстрой энергии. То есть, он получает его быстрее, он отлаживается именно как жир лишний. Сложные углеводы, рис можно кушать, гречку можно кушать макароны с твердых сортов пшеницы хлеб лучше ограничивать хлеб то есть все то всю э, органическую пищу э, всю натуральную салаты клетчатка э, то есть пожалуйста разнообразие здоровой пищи очень большое Ну і, мабуть, їсти ж не можна за класичною схемою, яка прийнята була ще за радянських часів тричі на день. А мабуть, ж треба значно частіше харчуватися. Скільки разів на день ти рекомендуєш харчуватися спортсменам? Як ділити, на які скільки годин повинно проходити між вживанням їжі? Так, да, є таке. Є таке. Для того щоб розгнати метаболізм в організмі, потрібно немножко частіше питатися, ніж три рази в день. Це недостатньо. Да. хотя бы 4-5, а то и 6 раз в день небольшими мелкими порциями. Поначалу это очень трудно, конечно же, но как себя заставить? Где-то на работу ушли, взяли с собой судочек. Просто вот дома наготовили, положили с собой, взяли на работу, приготовили еды из дома. Не надо там выбегать фастфуды всякие различные, в магазины, питаться от этой плохой, нездоровой пищи. Дома вы приготовили, дома вы знаете, что вы приготовили, вы знаете, что вы кушаете. І по трохи можна немножко розбивати трабльоне питання. А щодо шкідливих, от, наприклад, приходить людина, хоче займатися, але в цей час вона курить після тренування, в цей час вона в проміжках між тренуванням там, вживає алкоголь. От щодо такого, чи можна от займатися і все ж таки десь там покурювати, попивати пиво, чи якщо людина прагне сундує фігури, виключити треба раз і назавжди все це. Пиво – та калорії це очень много калорій очень калорийный так вот пиво категорически нежелательно вообще курение курение тоже это одна из паховных конечно привычек я как сам человек за здоровый образ жизни веду его и придерживаюсь его поэтому будет только мешать будет только мешать сто процентов задышка дышка неприятный запах изо рта ну это лишнее я считаю как для себя так и для окружающих Алкоголь теж не совєно. Как бы лучше відказатися постепенно. От всего. Як ставишся до так би мовити, спортивних помічників у харчуванні, як то протеїни, як то, наприклад, там жироспалювачі, якісь, якісь там фітопрепарати, можна їх додавати атлету, ну, чи радиш ти додавати їх до раціону, щоб результатів досягти швидше? Если вы... Уже достаточно долгий период занимаетесь в зале, у вас есть основная база, основные навыки в тренировках, вы понимаете, что к чему. То почему бы и нет? Я даже советую использовать некоторые спортивные добавки. Это спортивная добавка, это не заменители питания. Их нельзя ставить превыше основного получения питания. Это просто как добавка. Вы где-то не успели там перекусить, да? У вас основной прием пищи вы скушали, и второй немножко где-то вы запутали, что-то не получилось у вас, но у вас под рукой шейкер, ну, к примеру, с протеином, да? вот это легко, удобно, можно использовать и получить это количество белка, необходимое для вашего организма. Вот так на протяжении всего дня тоже можно использовать, но опять-таки не заменять спортивным питанием основное питание, это неправильно. Жиросжигатели, притренировочные комплексы тоже помогают как, до, как и во время тренировки, после тренировки, в качестве восстановления. Можно попробовать, если у вас есть лишние финансы, возможность Можно попробовать. То есть новичкам ты не рекомендуешь, только тем, кто уже, ну, певный час занимается. Mm -hmm, да, да, новичкам нужно сразу позаниматься, именно понять вот эту вот суть именно зала, вот, всего. Вот это вот самое главное, понять все. Как, как что делать правильно, а потом уже можно подключать Спортивное питание, когда уже есть какие-то успехи, вы уже добились чего-то, вы или похудали, сбросили вес, либо вы уже набрали какую-то мышечную массу свою и, так скажем, плато уже стало какое-то, что вы не можете двигаться никуда. Ну и опять-таки самое главное это питание. То есть никакая спортивная добавка э, волшебно не заменит вам... Питання. тобто нужна багато кушати правильно пищі. правильно питатися. З твоєї тренерської практики, от коли ти готував людей, які хотіли схуднути, там, наприклад, до певної дати чи там, до літнього сезону, які можеш згадати от, ну, виразні результати, що, наприклад, людина прийшла і там за певний час скинула скільки з кілограмів, чи, чи, за, не, чи за короткий період скидала там певні кілограми, такі можеш згадати такі визначні да, випадки. Звісно, пам'ятаю. Примеры, примеров очень много. В основном, в основном это два месяца период у человека. Но опять-таки, в зависимости от конкретных целей. Но если новичок приходит в зал, он настроен заниматься и прикладает все усилия для этого, то конкретный результат уже видно уже через месяц. Що ти можеш порадити тим людям, які от бажають прийти в зал, але соромляться, там не наважуються, в них нема мотивації. Да? От як ти можеш замотивувати людину, щоб вона прийшла в зал, почала займатися? Мотивація. Так, да, дуже просто. Починає з інтернету, з інтернет роликів з інтернет картинок. Много всього можна посмотрети, побачити, як люди І Прежде всего, вы должны решить для себя, зачем вам это надо. Поставить для себя какую-то цель и к ней, двигаться идти к ней. Никуда не сворачивать, ни на кого не обращать внимания. И желательно, конечно, заниматься с тренером, потому что тренер это самый главный мотиватор все-таки. Потому что э, очень много можно наблюдать э, людей, которые достаточный период занимаются очень долго. Но результатов нет. Топтится на одном месте такое то З тренером, звісно, намного быстрее результати, і він пайме, розкаже, що потрібно, в какое русло допоможе, направить розкаже. Мотивація исходить від вас самих. Дякую за інтерв'ю. Ну і щоб замотивувати тих, хто побачить це інтерв'ю, будь ласка, покажи якийсь коротенький комплекс, який би допоміг людям, от щоб вони могли почати, в зал, щоб приводити себе в форму. Так, якщо чоловік. клиент пришел с лишним весом цель похудать сбросить лишние килограммы я рекомендую круговой комплекс тренировки сейчас я его покажу Он, проработаем мышцы спины грудной отдел трицепс руки и плечи упражнение на разогрев Вверху растебаемся полностью с ровным корпусом. Можно выполнять 10-12 повторений. Сколько подходит? -5 минут Упражнение называется верхняя облачная тяга, блок для тяги мышц спины. Широкий хват берем, руку вперед, плечи убрали. С выдохом подтягиваем в груди, медленно опускаем вверх. Лопатки сходим вместе. Закончили. Упражнение нужно выполнять тоже от 12 до 15 повторений. Упражнение нижняя плечная тяга. Для спины Плечи опущены. притягиваем назад, лопатки сводим вместе. Медленно растягиваем. Назад тянем, сокращаем спину. Локоть назад. Плечи вперед чуть-чуть. Далее приступаем к проработке мышц грудей без подвига. Упражнение. Жим модели ленты. Растянулись новые вперед вверх. Лопатки свали, плечи убрали под собой. Медленно опускаем, растягиваем. Постоянно друг оставляем напряжение в другом отделе. Упражнение выполняется тоже в же диапазоне где-то от 10 до 15 повторений. Следующее упражнение на грудь выполняем тренажере грудь машины. Исходное положение сидим ровно, одну клетку вперед, плечи опущены, локоть приподнят. То. раскрыли другую клетку, с выдохом следить. Опускать постоянно держать руку. Закончим упражнение 10-15 повторений. Напоминаю, так как у нас круговая тренировка, упражнение выполняем без мы Сразу же переходим. Выполнение упражнения на трицепс руки. Упражнение называется разгибание в кроссовере стоя на трицепс. Рукоятка гнутая, узкая. Локоть прижат к корпусу. Корпус сам немножко вперед можно наклонить. Коленки можно присунуть, чтобы снять нагрузку с поясницы. полностью разгибаем руки конечно, в конечной нижней точке. Для этих упражнений вес нужно небольшой, достаточно 15-20 килограмм. Переходим к упражнению на плечи. Упражнение называется отведение гантелей в стороны, стоя с гантелями. Корпус немножко можно вперед наклонить. Тянем локоть вверх. При поднимании вверх гантели. Большой палец опускаем вниз, прокручиваем немножко. Закончили упражнение. Так ваша круговая тренировка закончилась. Упражнение выполняется максимально быстро. За короткий промежуток времени. Где-то 5. 4 круга. В зависимости от вашей подготовки. Постепенно можно увеличивать рабочие веса, немножко добавлять вес в тренажере, немножко больше делать, можно брать гантельки. Поэтому такая тренировка более эффективна на жиросжигание. И для новичков, которые приходят в зале, просто привести мышцы в тонус, быть в хорошей форме.